Здравствуйте, меня зовут Кристина, я потомственная травница. Хочу пригласить на наш курс, в котором вы узнаете, какие растения цветут и растут в Ленинградской области, как наполняться с помощью стихий и заряжаться, какие растения у нас под ногами, какие растения нужно собирать и в какие месяца. Изучим рецепты, где и как можно применять травы. Мы научимся понимать язык цветов и язык природы. По завершению нас ждет живая встреча по сбору трав в Ленинградской области. Присоединяйтесь к нам и к нашему курсу.